Приветствую! Сегодня разбираем песню из репертуара Владимира Мерза. Песня называется «Костер в ночи». Разбор будем делать в родной тональности, ре мажор. Итак, я сыграю вступление, куплет, припев, проигрыш и подробно расскажу, как играется эта песня. Куплеты, припевы играются все одинаково в песне. Итак, приступим. Костер в ночи едва мерцал, а я тихонько напевал, глядел в твои глаза. Я многое хотел сказать, но где же слов заветных взять, чтоб ты могла меня понять? Неужели это не сон? А если сон, пусть вечно длится он. Я взглядом взгляд твой нежный ловлю. Ну как сказать тебе, что я люблю? Для начала аккорды разбираем. Первый ре мажор, первая третья на втором ладу, вторая на третьем, бас играем четвертую струну. Дальше ля мажор септ аккорд, вторая струна и четвертая на втором ладочке, басовая пятая открытая. Также ля мажор септ аккорд будем брать в этом положении, баре. Баре прижимаем на пятом ладу, третья на шестом и пятая на седьмом. Дальше фа диез септаккорд, мажор. Берем так, первая открытая, вторая на втором ладу, третья на третьем, четвертая на четвертом, четвертая басовая. Также фа диез септаккорд, мажор мы будем брать с баре. Баре на втором ладу, третья струна на третьем, четвертая не прижимается и пятая на четвертом. Басовая шестая струна. Следующий си минор, септаккорд. Баре на втором ладу, вторая струна на третьем, четвертая на четвертом. Басовая пятая. Следующий си мажор, септаккорд. Вторая и четвертая на четвертом ладу, баре на втором ладу и пятая басовая струна. Также си мажор септаккорд будем брать в этом положении. Баре на седьмом ладу, третья струна на восьмом и пятая на девятом ладу. Басовая шестая струна. Следующий ми минор септаккорд. Баре на седьмом ладу, вторая струна на восьмом, четвертая на девятом. Басовая пятая. Также ми минор септаккорд будем брать в этом положении. Вторая струна на третьем ладу и пятая на втором. Басовая шестая. Дальше до минор диез септаккорд. Играем баре на четвертом ладу. Вторая струна на пятом. Четвертая на шестом. Басовая пятая. Дальше аккорд до мажор. Септ аккорд. Баре на третьем ладу, вторая и четвертая на пятом, басовая пятая струна. И еще один аккорд, соль мажор, септаккорд. Баре на третьем ладу, третья на четвертом ладу и пятая на пятом, басовая шестая. Вот все аккорды к этой песне. Давайте покажу бой. Играем бас. Дальше вниз и вверх. Дальше снова бас. Вверх, вниз и вверх.
Понятно. Дальше давайте разберем вступление. Итак, что мы играем? Пятая струна на пятом ладу, указательный палец. Дальше четвертая и вторая играем на седьмом ладу. Играем 5, 4, 2. Затем сдвигаем седьмой лад на шестой, 2 нотки. Затем убираем пальцы, играем баре. Вот от пятой струны играем 5, 4, 2. Затем играем четвертую струну на четвертом ладу, вторую на третьем и пятую на пятом. Играем 4 и потом щипаем пятую и вторую. Сначала. Дальше. Играет шестая струна, 3, 4 и аккорд ля септ мажор. Играем вниз от шестой до пятой струны. И 2 удара вверх и вниз. Сначала. И выход на тему на куплет. Ну, здесь все понятно, в куплете аккорды все подписаны, аккорды я рассказал. Давайте разберем проигрыш. Как мы играем? Пятый лад, первая струна и четвертая открытая. Одновременно щипаем. Затем ставим ре мажор и играем вниз от четвертой струны. Остальные желательно басовые не играть. Дальше фа, септ, аккорд, диез. Играем четвертую и первую открытую. Затем играем вверх и прижимаем первую и вторую струну. Вот у нас в данном случае, как мы начинаем играть фа диез, первая открытая. Потом просто опускаем палец, чтобы у нас прижалось 2 струны. Итак, сыграли четвертую с первой. Играем вверх, у нас звучит несколько струн. Затем играем вниз и снова открываем первую. Сначала давайте. Затем аккорд си, септаккорд мажор. Играем 6 и 1 одновременно. Затем играем вниз, прижимаем вторую струну на 10-м ладочке, септовая нотка. Дальше играем вторую с третьей, третья у нас прижата в аккорде, просто опускаем средний палец в пучку пальца, чтобы у нас прижалось 2 струны, вторая и третья. Вот так. Вот когда играем вторую с третьей, мы играем также басовую шестую. Затем играем вниз, убираем пучку, то есть вторую струну открываем, третья только прижата. Затем ми минор, септаккорд, играем пятую и вторую, вниз. Дальше ля септаккорд мажор, играем пятую и прижимаем первую струну на 2-м ладочке, играем вверх. Играем вниз, убираем палец. И ставим ре мажор, играем вверх. И сразу накрываем 4-я открытая. Играем бой. Давайте еще раз с аккорда си. Дальше играет вторая часть. То же самое. Дальше. То же самое. Но здесь играем на подъем. Играем аккорд ми. Вот так. То есть сыграли
Щипнули вторую и третью. И сразу пятая. На аккорд ля. То же самое. Но здесь мы играем не от первой струны, как первый раз, а играем от второй струны. И сразу четвертая. И как во вступлении шестая струна. И выход на второй куплет. Давайте попробуем сыграть медленно проигрыш сначала. Вот так. Ничего сложного, как видите, нет. Пробуйте, у вас, конечно, все получится. Желаю успехов. Спасибо. Пока.